депутаты Лазовского городского совета, коллеги, друзья, земляки, громада. Вчера, 5 сентября 2014 года, на заседании актива депутатской фракции «Наш дом Лазовая» депутатами, членами партии регионов принято очень важное, непростое, ответственное и взвешенное решение о выходе из партии регионов. Я Председатель заского городского организации партии регионов Степанов Сергей. Руководитель депутатской фракции «Наш Дом» Лазова Александр Неделько. Секретарь городского совета Татьяна Запорожец. 25 депутатов городского совета. Боровенко, Большак, Величков, Зеленский, Ивахненко, Кальченко, Корж, Кривородько, Липовой, Михайлова, Мовчан, Нижник, Орищенко. Палюх, Перепелица, Рингман, Рохман, Рудь, Середа, Скарга, Селезнев, Тимошенко, Ткачук, Феченко и Шалом единогласно поддержали это решение. Поддержали это решение и наши коллеги, секретарь Понютинского поселкового совета Инна Довиченко, сельский голова села Домаха Татьяна Литвиненко и помощник народного депутата Украины Левченко Василий, которые приняли участие в заседании актива. Наше решение мотивировано рядом политических, экономических и социальных событий. Партия регионов, как партия власти, не смогла обеспечить целостность государства и стабильность его социально-экономического развития. На сегодня высшее партийное руководство отсутствует, Произошел развал фракции Верховной Ради Украины, практически разорваны все внутрипартийные связи и отношения. От некоторых политиков, членов партии регионов звучат высказывания призывы, которые могут привести к расколу нашей страны. Поэтому мы заявляем, возможности представлять партию регионов исчерпаны. Мы заявляем, сегодня вся наша деятельность должна быть направлена на стабильность и порядок в городе. Уважаемые земляки! Я Степанов Сергей, Лазовской городской голова, понимая всю полноту ответственности за данное решение перед Лазовчанами, которые доверили мне право, дали мне право управлять городом, заявляю. Все мои усилия, мораль, полномочия будут направлены на конструктивную, объединяющую работу с депутатским корпусом, исполнительным комитетом, общественными и политическими организациями на социально-экономическое развитие города и благосостояние громады. Я хотел бы сказать, что я в своем официальном обращении, в нашем обращении, абсолютно осознанно не применял резкие, жесткие, тем более оскорбительные слова, не давали оценку всем событиям, которые сегодня происходят и которые связаны с партией региона. По одной простой причине. Много многих нас связывает честная, продуктивная, конструктивная работа, которая видна сегодня в городе, в области, да не боюсь этого слова, в стране. Но, увы, к сожалению, так сложилось. Считаю, что мы со своими коллегами партии регионов, я считаю ее обновленной за три последних года, численностью немного много ни мало, 3000 человек, это максимальная численность 3120. На последнем этапе эта численность была 1700 человек. Это те люди, которые принимали самое активное участие в жизни города, в работе трудовых коллективов, в руководстве трудовых коллективов. Это те люди, которые принимали, несли ответственность за проведенные выборы. Это те люди, не сомневаюсь, которые станут в строй в такое сложное и тяжелое время для нас без политических разборок, без выяснения отношений. Сегодня задача мир, стабильность в городе. Мы готовы конкурировать, мы это будем делать. И, естественно, трансформировать весь свой ресурс, подчеркиваю, ресурс, который сегодня перед громадой, перед вами, в работу депутатского корпуса в виде депутатской группы, которая будет носить название «Лазовской собор». В эту группу войдут все перечисленные депутаты городского совета, 25 человек. Ожидаемая численность этой команды до 30 человек. Мы проведем консультации соответствующие. Мы переговорим с нашими коллегами, традиционно партнерами, представителями партии Возрождения, нашими коллегами. Таким образом, всю полноту ответственности, еще раз, за принятое решение возьмем на себя открыто, демократично таким путем мы пойдем я абсолютно не сомневаюсь что э, за исключением э, наших коллег которые вошли в группу под группу э, с нашими э, оппонентами я думаю что об этом разговора не будет идти все остальные депутаты городского совета члены фракции будут рядом с нами да. мы их приглашаем приглашали специально и будем приглашать специально. Еще раз, нету никаких сомнений, и у нас ничего совершенно не останавливает. При поддержке, скажем так, нашей позиции мы, ну, скажем так, с конгруентными политическими силами такой, такой разговор проведем. Я имею в виду в первую очередь партию Возрождения, еще раз это подчеркиваю. Решение о партийности точно будет принято далеко не быстро. На выборы наша команда пойдет, традиционно мы должны обеспечить в рамках своих функций, в рамках, еще раз повторяю, своей морали, выборы, надеюсь, которые состоятся, выборы Верховный Совет. Мы пойдем в первую очередь с поддержкой народного депутата Украины Анатолия Моисеевича Гиршвильда, который пойдет по 179 округу беспартийным Вопрос о партийности не стоит на повестке дня, только мы подойдем, скажем так, к его решению. Естественно, будут переговоры, сегодня есть предложение. Естественно, команда города должна быть в фокусе происходящих событий в городе. Естественно, мы сегодня с поддержкой той политики, которую проводит новый президент. Ну и, скажем так, в этом направлении это абсолютно не говорит о том, что мы будем проводить переговоры или, или быть ближе к партии Солидарность. По большому счету, сегодня формат партии, которые идут на выборы, еще полностью не определен.